сегодня что-то не будет ветер очень сильно. Стараюсь войти в топ. Тут опасно. Тут накрыть меня зажимает. Очень опасно. Еще интернет пропал. Ужасно. А врачи нормально. Так он меня зажимает. Что мне делать? Вот я тоже не смогу. Да. Нет. Так. Нет. Да. Все это какая? Это какая? А, нет же. Удивление. Вот еще немного там это. Но это для него какая-то, на самом деле для него какая. Да. Для меня это все нормально. Не. Вот так. Так, ну тут точно какая-то с двух сторон зажата. Да, не было шансов. Ну, скорее всего, не было шансов. Да. Ну, вот третье место тоже неплохо. Обнулился на странках. Неплохо. Мог бы и получше, конечно. Ну ладно. Кстати, у нас до сих пор продолжается путь до 6000 кубков. Да. Путь до 6 кубочков. Неплохо. Думаю, нормально, да? Видео не буду растягивать. В среднем 5 минут. 5 минут. Я думаю, хватит 5 минут, чтобы ролик вышел неплохим. Ну, это примерно 2-3 катки, но может чуть больше. Где так? Но тут какая? Жалко. Да, жалко. Тут что-то не везет. Жизнь — это не взлеты, не падения. Да, не нужно отчаиваться. Все будет хорошо. В принципе, неплохо. Джин, в принципе, тоже неплохой боец.